Добрый вечер. В эфире «Региональные вести». В студии Лариса Шамаева. Главные события среды. «Единая Россия» запускает предварительное электронное голосование. Моссо направление уже в срок на местах дикбол организовать 777 кандидатов поборются за выдвижение. Частичный вынос сетей подачи чистой воды. В процессе реконструкции используются надежные трубы, соответствующие всем техническим и санитарным нормам. Как проходит модернизация водоснабжения в столице, смотрите в нашем выпуске. Пока живы традиции, жива и душа народа. В Шалийском районе прошел фестиваль в честь 75-летия Ахмада Хаджи Кадырова и Года народов России. В Чеченской Республике завершается подготовка к электронному предварительному голосованию «Единой России». Оно пройдет с 25 по 31 мая. По его итогам определят кандидатов для выдвижения на выборы в Госдуму, Республиканский парламент и органы местного самоуправления. Детали избирательной кампании и сбора предложений в народную программу обсудили на совещании под руководством вице-премьера Ахмеда Дудаева. О промежуточных итогах расскажет Рамзан Абоев. С 25 по 31 мая пройдет электронное предварительное голосование «Единая Россия». По его итогам будут определены кандидаты для выдвижения на сентябрьские выборы в Госдуму, чеченский парламент и органы местного самоуправления. Именно с обсуждения этого вопроса началось совещание под руководством Ахмеда Дудаева, вице-премьера правительства, первого заместителя секретаря регионального отделения партии. За технических мероприятий 170 тысяч избирателей районшкар. Это выборшка, да, за электронном формате. Регистрация кандидатов, регистрация избирателей. Церше хилмаездер хилешел видеоролик чуиллар, информационное сопровождение. Атво есть баннер, моссо направление. Аж в срок билгалмадах карвошка. На местах дикбол организовать бинат сундайловец тяды сыршдать на брохтовым бог заблаговременно кечем беш хаду шлуквай шун тядырес хул ажибол бо дик организовать бина. Регистрация на предварительное голосование завершилась 14 мая. В рейтинговом списке 777 кандидатов. Ветераны СВО, молодежь, представители самых разных профессий. Такое разнообразие участников – прямое отражение курса на кадровое обновление, который проводит член Высшего Совета Единой России, глава региона Рамзан Кадыров. У нас один одномандатник у нас идет, 3 у нас идет по списку МГД, парламент у нас 41 мандат, городская дума у нас 31 мандат и, соответственно, по всем МСО 309 мандатов. И всего 385 мандатов. И в целях обеспечения высокой осведомленности избирателей информирование ведется через все ключевые каналы коммуникации телерадиостудии ЧРГ-трек Грозный. В войнах освещается процесс в новостных выпусках и радиоэфире, также ЧГТР «Путь», печатные интернет-СМИ. Списки кандидатов от «Единой России» на выборы всех уровней сформируют по итогам предварительного голосования до 1 июня. В Итум-Калинском районе подготовка идет полным ходом. Уже осенью здесь могут проголосовать 3800 местных жителей. Зарегистрировано около 700 выборщиков. Они уже в мае месяце, начиная с 25 мая, начнут голосование. Это онлайн-голосование. Каждый у себя дома через госуслуги сможет проголосовать. Здесь также подвели промежуточные итоги масштабного сбора предложений в народную программу партии, которая охватывает 5 ключевых направлений: комфортную жизнь, работу и кадры, культуру и ценности, семью и демографию, а также технологии и безопасность. На сегодняшний день порядка уже 28 тысяч уже предложений. И онлайн-офлайн у нас собрано. Листящие, полные данные, листящие пожелания. Бог будет собирать те, что технические шейцы, халха кечем бин.
ده دي زق دين سجا يبول ديك شوك باقين على ديريس خلونا ومسير زرق. Экспертный совет партии тщательно проанализирует каждую инициативу. Наиболее значимые предложения войдут в новый программный документ к выборам в Госдуму. Новая программа партии будет состоять из 2 документов. Первое, собственно, предвыборная программа, в которой соберут решения насущных задач, стоящих перед страной. Второй блок будет содержать основополагающие идеологические и ценностные ориентиры партии, описывать стратегический образ России. С помощью предварительного голосования «Единая Россия» определяет своих кандидатов на осенние выборы. Победа в праймериз дает участнику политическое преимущество. По итогам голосования сформируют итоговую команду, которую затем уже официально утвердят. Рамзан Абуев, Сайдамин Мустаев, Магомед Бараханов, Вести, Чеченская Республика. В Грозном подвели итоги конкурса «Учитель года». Участники от опытных наставников до молодых специалистов соревновались в педагогическом мастерстве. Проводили открытые уроки, презентовали авторские методики и боролись за звание лучшего. Ну а кто стал абсолютным победителем, узнаем из нашего следующего сюжета. Торжественная атмосфера, цветы, аплодисменты и слова благодарности. На сцене педагоги, ставшие лучшими в этом году. Конкурс «Учитель года» при поддержке регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова объединил опытных наставников и молодых специалистов со всего региона. Вот эти конкурсы, они на самом деле, я всегда об этом говорю, это целый институт, который участник в течение очень короткого времени проходит. И в первую очередь для себя очень многое познает. Он смотрит, как себя ведут его коллеги, такие же победители муниципальных этапов, как они в какой-то отдельно взятой ситуации или перед каким-то вопросом, про который я чуть ранее рассказывал, они как себя поведут. И это на самом деле дорого стоит. Участники прошли несколько этапов отбора. Педагоги проводили открытые уроки, презентовали собственные методики преподавания и демонстрировали профессиональные навыки перед конкурсной комиссией. Призеры и лауреаты были награждены почетными грамотами, статуэтками и денежными призами. Организаторами было подмечено, что такие конкурсы помогают поддерживать педагогов и повышать престиж профессии учителя. Конечно, я была очень удивлена, параллельно испытывала радость и стеснение, потому что у меня были очень достойные соперники, а так только радость и удивление, конечно. Абсолютным победителем конкурса в этом году стал Исаев Денельбек, учитель обществознания и истории из села Бердыкель. Жюри отметило профессионализм педагога, современные подходы к обучению и умение находить общий язык с учениками. Эмоции, наверное, самые разнообразные, просто какой-то шквал. Я, честно, эту победу и не ожидал. В этой шестерке финалистов моя кандидатура, по моему мнению, была самая последняя, потому что там были очень сильные конкурсанты. И сейчас пока что я даже с эмоциями не разобрался. Сейчас я пойду своей маме позвоню, сообщу ей, что получилось выиграть, и дальше уже разберемся с эмоциями. Сама эта профессия мне с детских лет была очень близка, знакома, и так получилось, что я тоже пошел по стопам родителей и стал учителем истории и обществознания. И, альхамдулилля, абсолютно не жалею. Сегодня современный педагог – это не только преподаватель, а также наставник, психолог и проводник в мир технологий. Именно такие учителя формируют будущее образования республики. Мы увидели не просто церемонию награждения, а историю о людях, которые ежедневно формируют будущее страны в школьных классах, у доски и в диалоге со своими учениками. Победители конкурса «Учитель года» доказали, современный педагог – это не только профессия, но и призвание. Дени Хамидов, Ислам Нацуров, Вести, Чеченская Республика. В Грозненском нефтяном техническом университете состоялось награждение студентов, которые ежегодно привлекаются к анализу результатов ГИА. В церемонии принял участие министр образования и науки Республики Хошбауди Даев. Глава ведомства поделился об особенностях проведения государственной итоговой аттестации в регионе, подчеркнув уровень высокой организации экзаменационной кампании. По его словам, работа студентов и вуза помогает совершенствовать систему оценки знаний учащихся. Уже ровно через 10 дней приступим к сдаче ЕГЭ в республике. Мы знаем, есть все условия в части подготовки к единому государственному экзамену, вообще в учебе. Тот, кто хочет учиться, пришел учиться, есть все условия.
В этом году особенно особенно и Грозненский нефтяной университет, в котором мы находимся, подключился. Лучшие учителя, особенно по подготовке к химии. Около 40 отличившихся студентов были награждены благодарственными письмами и ведомственными наградами за профессионализм и ответственность от Министерства науки и образования и регионального обработки информации субъекта. Начиная с 2017 года наш университет оказывает поддержку для регионального центра обработки информации в проекте по сопровождению ОГЭ. На сегодняшний день порядка 40 студентов участвуют в процессе обеспечения деятельности этого центра, организации ОГЭ. И в основном, все практически, это студенты Института прикладных информационных технологий, то есть ребята, это как минимум уверенные пользователи информационных технологий. В школах Грозного проходят тренировки по эвакуации в случае чрезвычайного происшествия. По поручению Совета безопасности Чеченской Республики в учебных заведениях столицы республики проходят тренировки, направленные на отработку действий при получении информации о возникновении ситуации, угрожающей жизни и здоровью людей. В ходе занятий было проработано умение самостоятельно ориентироваться в чрезвычайных положениях природного и техногенного характера. По поручению Совета безопасности Чеченской Республики в школе номер 8 города Грозного проходит комплексная тренировка по безопасной и своевременной эвакуации учащихся и сотрудников образовательного учреждения. Обучение организовано мэрией города Грозного совместно с Росгвардией, МВД и МЧС. 25 километров сетей водоснабжения планируют отремонтировать в Грозном в этом году. 13 из них уже готовы. Сейчас работы развернуты в Ахматовском районе на улицах Ионисяне и Дьякова. Репортаж Турполита Айсумова. Очередные мероприятия в рамках модернизации городской системы водоснабжения проходят в Ахматовском районе Грозного, а именно на подводящих сетях к многоквартирным домам, расположенным по улицам Ионисяне и Дьякова. За старой линией Шервой 159-114 диаметр уже дел конкретно. За линией Шхюч тухой на 160 на 110. Старый водопроводер из Даюахша, что магар около 200 метров. Линия Шхюч тухой куда. Дел конкретно техника адамат шолар ва что так бал бег что бал дабольница масса да. По плану белшдаш хадо что за здоровой линии что хитси еще то что линии что дел конкретно жимжи мой магулар эрч дохшам дуой пока это острый проблем сейчас и проблем что даю швой. На объектах ведется частичный вынос уличных и внутридворовых сетей, по которым будет поступать чистая вода. В процессе реконструкции используются надежные трубы, соответствующие всем техническим и санитарным нормам. Это гарантирует долговечность и безаварийную работу водопроводной системы. Слесари делают свою работу с ответственностью, чтобы в будущем не пришлось ничего переделывать. На 2026 год в Грозном запланирован капитальный ремонт сетей водоснабжения общей протяженностью 25 километров. В данный момент выполнены работы на участке длиной 13 километров. Турполит Айсумов, Ислам Нацуров и Руслан Магомадов. Вести, Чеченская Республика. Семьи с детьми больше не потеряют пособие из-за незначительного роста доходов. Правительство по поручению президента изменило критерии назначения выплаты. Превышение дохода до 10% больше не будет основанием для отказа. В отделении Социального фонда России по Чеченской Республике разъяснили новые правила. Слово Рабиат Гатиева. Жительница Грозного Дашана Ганаева воспитывает 6-летнего сына. И ранее женщина обращалась за назначением единого пособия. Однако получила отказ из-за превышения установленных государством имущественных лимитов. Но в связи с новыми изменениями в федеральном законодательстве в отделении Социального фонда России по Чеченской Республике ее заверили, что теперь она уверенно может рассчитывать на получение выплат. Я услышала в новостях, что будет пересмотр единого
пособия. Пришла сюда узнать, полагается ли мне. Меня проконсультировали и сказали, что мне одобрят. Речь идет об изменениях, подготовленных правительством России по поручению президента страны Владимира Путина. Согласно новым правилам, многодетные семьи смогут сохранить право на единые пособия даже при превышении установленного уровня дохода, если оно составляет не более 10%. В настоящее время даже минимальное превышение среднедушевого дохода семьи над установленным лимитом является основанием для отказа в назначении выплаты. Новые положения предусматривают возможность продления пособия еще на 1 год при соблюдении установленного условия по уровню дохода. Отказные решения, вынесенные с января 2026 года и попадающие под новые правила, будут пересмотрены автоматически. Повторное обращение в клиентские службы не потребуется. Уведомление о принятом решении поступит через портал государственных услуг. Семьям, соответствующим новым условиям, выплаты будут назначаться в размере 50% регионального прожиточного минимума. Изменения направлены на повышение доступности мер социальной поддержки для семей с детьми и избежание ситуаций, когда семьи теряли выплаты из-за незначительного роста доходов. Меры вступят в силу уже совсем скоро, через 90 дней после официального подписания. И тогда семьи, которым ранее отказали в выплатах, смогут проконсультироваться насчет возможных пособий. Рабиат Гайтиева, Алисан Кацулов, Вести, Чеченская Республика. Год народного единства и 75-летие Ахмата Хаджи Кадырова стали главными темами масштабного праздника в Шалинском районе. Фестиваль «Сила в единстве» объединил творческие коллективы и мастера из 6 республик и областей. Они представили свои ремесла, музыкальные традиции, национальные блюда. Экспертное жюри оценивало не только вкус, но и верность традициям. Ну а как это было в сюжете Лимды Жамалдиновой? Время здесь словно замедляет свой ход, уступая место вечности. В селе Герменчук Шалинского района на территории этнографического музея «Старое село», где каждый уголок дышит историей, соединились два глубоких по смыслу события. Открытие межрегионального фестиваля «Сила в единстве» и трепетно оберегаемый гастрономический праздник Хингалш и Чепалгш. Главные герои этого праздника – самые любимые в чеченской национальной кухне знаменитые лепешки с тыквой и с белоснежным домашним творогом. Тесто должно быть мягким, а начинка сухой. Главное делать все это с душой. Хозяйки с самого утра готовят чепалг и хингал, чтобы каждый гость мог почувствовать вкус настоящих чеченских традиций. Пока на кострах готовится еда, на главной сцене идет непрерывный концерт творческих коллективов Чеченской Республики. Параллельно развернулась масштабная демонстрация достижений регионов России, приехавших по программе фестиваля «Сила в единстве», которая посвящена Году единства народов России и 75-летию со дня рождения первого президента Чеченской Республики Ахмата Хаджи Кадырова. 6 республик привезли сюда главные ценности. Ансамбль «Лейсян» из Башкортостана представил уникальную коллекцию костюмов ручной войлочной работы по мотивам эпоса «Урал-Батыр». «Урал-Батыр» – это одухотворение светлой стороны жизни. Есть его младший брат Шульган. Это темная сторона нашей жизни. То есть эпос это не просто рассказ, это что-то взятое все из жизни. Здесь мы видим также его супругу Хумай. Хумай олицетворяет птицу лебедя. Свои ремесла и музыкальные традиции развернули мастера из Дагестана, Ингушетии, Адыгеи, Астраханской области и Северной Осетии. Особая задача легла на плечи экспертного жюри. Обходя десятки подворьев, судейская коллегия оценивала не только вкус блюд, но и верность традициям гостеприимства. Каждый район встречал комиссию как самых дорогих гостей с зажигательной лезгинкой, песнями и столами, ломящимися от национальных жижик-галнаш и сытного сискала. Фестиваль народного творчества «Сила в единстве» действительно объединяет и укрепляет. Здесь участвуют разные регионы. Фестиваль объединил разные народы, разные культуры. И сегодня очень интересно было увидеть, познать культуру других народов. Также гастрономический фестиваль, который прошел. Мы сегодня попробовали хингалш, чепалгш, оценили. Культура – это то, что связывает поколения невидимой, но самой прочной нитью. Этот праздник напоминает о главном – о ценности
ценности дома, святости гостя и том, что истинная сила в умении делить радость с друзьями. В этом творческом соперничестве за право быть самым радушным хозяином просто не может быть проигравших. Очень много гостей, красочные костюмы. Каждый подготовил вот такой небольшой этноуголок, делегация, которая приехала принимать участие. И это очень важно. Почему? Потому что культура, она объединяет народы. У России великая культура, у России великая история. И вот мы сегодня очередной раз демонстрируем, что мы все едины. Финал дня под стать всему празднику. После награждения отличившихся сотрудников республиканских творческих коллективов жюри раскрывают главную интригу. Бронза за самое гостеприимное подворье уходит селу Дубаюрт, серебро – городу Шали. Ну а золото забирают хозяева – село Герменчук. Фестиваль отшумел, оставив хорошее послевкусие и уверенность в том, что пока живы традиции предков, жива и душа народа. Далее участники направились на шествие и гала-концерт в рамках программы фестиваля «Сила в единстве». Лимда Джамалдинова, Моусар Хаджиев, Магомед Бараханов, Вести, Чеченская Республика. На этом у меня все. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева. До новых встреч в эфире.